Кот в сапогах. Последнее желание. Друзья, что это за праздник без музыки? Он со мной срочится, он очень красивый. Сражайте народа, играйте свободы. Любимый, храбрый, значит, самый любимый, храбрый, значит. Кота в сапогах никогда не касался ни один мяч. Нет, никогда. А вот тебя... Освежевать! Ну что, друзья, зажигаем! Сначала был бег с быками в Памплоне. Ола, сеньорита! Вы любите гаспачо? Похоже, сегодня вам не везет, да, амигос? Говорю вам, кошки всегда приземляются на 4 лапы. Гляньте! Нет, коту в сапогах не нужна поддержка. Гляньте. Не нужно нам заплывать в порт. Грядет революция способа путешествий. Гляньте! Простите, в блюде есть морепродукты? Да, сэр. Кот! Ты не слишком большой огонь поставил? Да я же профессиональный пекарь. Вот глянь! Ну и сегодняшний великан. Что, получается, смерти там 4? Это 8 смертей, кот. У тебя осталась последняя жизнь. Не дотягиваешь ты до легенды, котик. Чего? Так вот в чем их прикол. Круто. Нет, не круто. Ау, ты в меня попал. А, прицел сбит. Кот пойман, большой дядь. О, нет. Что? Какого? Нет! Правда? Прости, что обломал твою вечеринку с прошлыми жизнями или с прошлыми смертями. Так звучит лучше. Я был рядом и видел каждую из них. Все бесславные смерти. А ты меня даже не замечал. Ведь кот в сапогах смеется в лицо смерти, да? Но сейчас тебе не до смеха. Ты не охотник за головами. Ты сама смерть. Я знаю, что мне тебя не одолеть, Лобо, но я не перестану бороться за эту жизнь. Que diablos ue jugar con mi comida? А? Ты все испортил, кот! Я хотел проучить одного маленького зазнайку, что возомнил себя бессмертным. Но его здесь больше нет. Что ж, живи, кот в сапогах. Стойте! Что вы наделали? Нет! Моя карта! Мое желание! Нет, нет, нет! Она моя! Эй, ты что-то потерял? Считай это моим увольнением, мистер Джек! Что? Чем же я заслужил такое, скажите? В смысле, каким конкретно злодействовал? Как красиво.